У тебя, кстати, я смотрю, теплообменник вообще весь снизу на герметике. Вот почему у тебя забито все. Ну, все, он вышел практически. Можно, да, взять? Я думаю, да. Прям окунуть. Угу. Вот развалилась перегородка, видишь? И тут кусок отвалился. Немножко есть здесь вот, чуть-чуть вот. И то, кстати, он пальцем практически ничего. Ну, чуть есть что-то такое. Вот там ничего не пострадало, все нормально. Да, короче, вот эта часть, смотри, вот. Видишь, герметик. Поэтому у тебя форсунка была в герметике масляная вся. Блин, прокладки последний раз меняли вроде без герметика. Может, ну, я говорю, вам герметик выпирает. Вот выпирает герметик, смотри, видишь, вот, смотри, сколько его. Ну, вот эта причина, это не из-за этого. Вот, видишь, герметик. Это система охлаждения, герметик. Это все вот этот теплообменник. Друзья, вот такая проблема произошла с этим двигателем. Развалились перегородки поршня. Это двигатель 1.6. Дело в том, что коррекция у двигателя плюс 20. Смотрели на подсос, проверяли лямбду. Все признаки указывают на то, что все отлично. Это такая прошивка, кривая прошивка. Бедная смесь и детонация убили этот поршень. Новый поршень водитель умудрился купить за 3600 вместе с кольцами, оригинальный. В принципе, за такую цену можно было подкинуть все 4. Пробег на автомобиле 250 тысяч. Машина идет неплохо. Но вот эти корректировки по смеси, это никуда не годится.